Здравствуйте, ребята! Тема нашего урока – координатная плоскость, прямоугольная система координат. Сегодня на уроке мы усвоим понятие координатной плоскости, построим прямоугольную систему координат, введем понятие координаты точки, научимся строить точку в прямоугольной системе координат. Нам известно, что положение точки на координатной прямой определяется только одним числом – ее координатой. А теперь научимся определять положение точки на плоскости. Для этого рассмотрим примеры. Например, в кинотеатре, чтобы узнать, где мы будем сидеть и смотреть наш фильм, мы должны знать наш ряд и наше место. Чтобы в игре «Морской бой» показать местоположение корабля, мы должны показать его местоположение по горизонтали и по вертикали. И также в игре в шахматы. То есть мы должны показать две ее координаты. Теперь из курса географии нам известно, что местоположение любого города или страны мы показываем двумя значениями: широтой и долготой. Это географические координаты. Понятие географических координат было введено еще 200 лет назад до нашей эры греческим ученым Гепархом. Введем понятие прямоугольной системы координат на плоскости. Для этого построим две перпендикулярные прямые, которые пересекаются в точке О и имеют единичные отрезки. Две перпендикулярные координатные прямые, имеющие одинаковые единичные отрезки и пересекающиеся в точке, которая называется началом отсчета для каждой из них, называют прямоугольной системой координат. Прямоугольная система координат имеет две оси. Это ось ОХ, называется осью абсцисс, и вертикальная ось ОY, ось ординат. Чтобы определить местоположение точки, мы должны показать две ее координаты. Это первая абсцисса точки М и вторая ордината точки М. Упорядоченная пара чисел, которая показывает абсцисса и ордината, называется координатой точки М. И всегда обязательно сначала записываем абсциссу точки М, а затем записываем ординату точки М. Понятие прямоугольной системы координат было введено выдающимся французским философом, математиком, биологом и физиком Рене Декартом. Поэтому прямоугольная система координат также называется Декартовой системой координат. Прямоугольные оси делят нашу координатную плоскость на 4 четверти. Первая четверть – это четверть, когда x и y имеют положительное значение. Четверти у нас располагаются против часовой стрелки. Вторая четверть, когда абсцисса имеет отрицательное значение, но ордината имеет положительное значение. Третья четверть, когда и абсцисса, и ордината имеют отрицательное значение. И четвертая четверть, когда абсцисса имеет положительное значение, а ордината отрицательное значение. На координатной плоскости мы должны уметь отыскать любую точку. Для этого у нас существует алгоритм. Первое. Чтобы найти координату точки М, мы проведем через точку М прямую параллельно оси ОY и перпендикулярно оси ОХ и найдем координату точки пересечения этой прямой с осью ОХ. Это будет абсцисса точки М. Второй шаг. Провести через точку М прямую параллельно оси Х и найти координату точки пересечения этой прямой с осью Y, это будет ордината точки М. Точка М имеет координату минус 4 и 2. Х равно минус 4 – это абсцисса точки М, Y равно 2 – это ордината точки М. Для того, чтобы построить точку на плоскости, существует следующий алгоритм. Первое. Мы должны построить прямую х равную А, то есть это прямая перпендикулярная оси ОY. Второе. Построить прямую y равную b, то есть это прямая перпендикулярная оси ОХ. И затем найти точку пересечения построенных прямых. Это и будет точка М с координатой А и Б.
Здесь, чтобы построить точки, мы построили параллельные прямые, которые являются перпендикулярными к оси ОХ, ОY, и на их пересечении мы показали координаты точки. Точка А имеет координату 3, минус 2, точка Б имеет координату 2, 1, и точка С имеет координату минус 2 и 2. Эти упорядоченные пары чисел называются координатами данных точек. По итогам урока мы должны знать, сколько чисел надо указать, чтобы задать положение точки на координатной плоскости. И должны знать, как называют первое или второе из чисел, задающих положение точки на координатной плоскости. В конце выполненных работ обязательно, пожалуйста, проведите рефлексию. Что мы узнали на уроке, чему вы научились и что вам понравилось на этом уроке. Спасибо за внимание.